Ранкова кава продовжує говорити про красу до нас. Завітав заступник директора конкурсу краси і талантів Б'юті International стиліст Олена Дощанська. Доброго, Доброго, Доброго ранку! Доброго ранку! розкажіть, Знаєш? так да. Олена, просто минулого разу ми зустрічались в ефірі, коли ти мене стригла. Просто одразу така да. реакція, хочеться одягнутися до да. сісти і розслабитися. Розкажи нам про цей конкурс. Чим він відрізняється від конкурсів інших? Какие есть нюансы, родзинки? Да, ну, наше модельное агентство, да, которое я представляю, театр мод Мадина Стиль. Э, несмотря на то, что открыли с 1 октября, это уже будет пятый конкурс, который мы проводим в Кировограде. И мы не идем по какому-то шаблону. Нам интересно искать все время какие-то э, новые направления. Вот у нас был конкурс для беременных э, в декабре месяце. Uh -huh. Недавно проводился конкурс для деток доли супермодель. Ну, это более-менее такой стандартный, можно сказать. А вот э, конкурс Beauty International в такое, так скажем, сложное для страны время нас подтолкнула вот эта краина едына. Нам захотелось тоже что-то сделать такое интересное, и мы решили посотрудничать с общинами нашего города. Еврейские, немецкие, э, ну, у нас много армяне, грузины. <связывая> То есть мы многонациональны. И у нас в городе, и не только в городе, и в Украине э, есть очень красивые представители, талантливые э, свои нации. Ну, это будут, скажем так, представители из Кировоградщины, или, возможно, из других мест? Можливо, из других мест. То есть у нас есть некоторые заявки и из других городов. Но вы первые, кому мы об этом рассказываем. Да, даже еще вот только-только на этой неделе появится информация в интернете в журналах и так далее, Ну, конкурс очень необычный он не только как конкурс, но и фестиваль фестиваль э, колорита национального, потому что мы хотим, чтобы были э, представлены участники, группой поддержки, еще какие-то фольклорные выступления, танцы. Он песни. Очень да, важен, вы это очень... тоже важно, свою индивидуальность тему. Да, поэтому мы считаем, что не внешняя красота, все-таки внутренняя духовная, которая подпитывается вот корнями, которые подпитывают нас сегодня, так скажем. Сам конкурс будет 23 травня, так? Так. А где он будет проходить? Поки ми, ми ще uh -huh. да, не приоткриваємо цю інформацію? Тобто, ви зараз, я так розумію, зараз конкурс на стадії підготовки. Ви набираєте заявки, тобто усі бажаючі, які зараз дивляться ранкову каву, теж можуть шукати координати і казати: от я готовий захищати. Хто буде вчинені журі? чи вже відомі, чи ще в процесі склад журі? І які критерії оцінки? Як ви будете обрати переможців? Як ви будете оцінювати? Ну, конечно же, мы будем оценивать не только внешние данные. Будут представители как девушка, так и парень. Угу. То есть два представителя. Это -то пары будут. Де... Да, это будут пары. То есть между ними. Мы вот в вы будет будет. ты таким шляхом прямо. Да. Будет конкуренция вот между самими националь... представителями на... национальных диаспор. И будет еще вот такая фестивальная да, наполняемость фольклора, плюс будет еще ярмарка. Ярмарка национальных продуктов, mm -hmm. сувениров от каждой диаспоры и средства, которые будут выручены с этой ярмарки, они пойдут на благотворительность. В... Кировоградская общественная организация инвалидов, народная академия творчества под главой Эльмира Небесной. Вот мы и такую сторону затрагиваем. Критерии оценки, я думаю, что будет жюри очень сложно оценить, потому что ну, с кем мы уже знакомы, так скажем. Все люди очень интересные и насколько они смогут завоевать <laughs> расположение жюри, но это будет зависеть от них самих и от группы поддержки, которые придут поучаствовать и помочь им проявить свои таланты. Вы знаете, я как ведучая, да, ну, вот просто веду, мне завжди интересны вот такие, знаете, не просто выход, да, я думаю, очень интересным будет выход у национальном костюме. И вы, как, как прямо знали, конкурс кухни, я думаю, обязательно должен быть теж. Обов'язково просто презентация своей народной кухни, это то, что треба. И это будет не только жюри оценивать, то есть жюри само собой, но это будут э, такие, скажем, э, столы э, накрытые, где будет mm -hmm. пусть пусть по чуть-чуть, но жюри, ну, зрители смогут Я подойти, к趣. приобрести за символическую плату, сколько они посчитают нужным. Mm -hmm. Да? то есть победитель, который наберет наибольшее количество не только судейского голосования, но и так скажем, финансово, как оценят зрители национальную кухню, тоже будут участвовать зрители в оценке. А, чи будут какие-то, возможно, гости, конкурсы, возможно, из других мест? Просто мы ну, там ходять. ходят шутки, какие-то Чуть... будут проездить. А, да, мы ведем переговоры Зеркалы Украина мая талант Голос страны. да, мы ведем переговоры. Пока мы не хотим говорить 100%, но то, что будут приглашенные звезды, которые еще не выступали у нас, это, это да. Uh -huh. будут а скажите, будь ласка, что будут представники самой Украины? Вот, конечно, мы хотим, чтобы они были, и они будут обязательно, но сейчас, пока. Вакансія, поэтому спешите, обращайтесь, ведеться кастинг, отбор, именно. на ще відбираєте, да? да ще да, тут, да. треба позмагатися, аби потім змагатися. Вутіло вот, такі питання як. профессионал, стилист. От мы сегодня говорили и говорим про не дуже корисну їжу, про фастфуди и так далее. Как як ви ставитесь взагалі до того, что люди чи на красу, чи так? Да, ну есть даже против? такая поговорка, скажи мне, что ты ешь, и я скажу, кто ты. Все-таки здоровое питание, оно отражается и на состоянии кожи, на состоянии волос. Потому что если мы не потребляем достаточное количество воды и витаминов, микроэлементов. Тут же страдают все обменные процессы в организме. А наша кожа, наши волосы это вот непосредственно такая лакмусовая бумажка, которая проявляет все то, что вот мы там с вечера наелись шашлыка, напились пива, а утром почему-то волосы торчат в разные стороны и сухие ломки, ну это я конечно утрирую, но все-таки ну, здоровое, здоровое питание, украл, да, за... ну, это здоровое да. питание конечно очень важно для внешнего вида. Ну, конечно, не, не имеет смысла там зацикливаться и считать каждую калорию. Калории. Вот я вот съем этот листик салата, а вот тут еще нет пол шок... кусочек маленькой шоколадки, и все. И больше это на сегодня mm. мой, мое количество калорий, калорий закончилось. Важно, чтобы были и белки то есть то ли это мясо, то ли это рыба, яйца и так далее. Нужно все одно, щоб була полноценный набор всіх микроэлементов. О, от в як ти важаєш, в сучасних умовах, коли люди в роботі, погана екологія, поспішають насправді. Наскільки, наскільки може, наскільки можливо, скажімо так, знаходитись такому, ну там зберігати природню красу, чи треба докладати зусиль, працювати над собою? Чи можна не робити нічого і? очень, ну, все равно наступает некий предел, вот дано природой, дано, но все равно наступает некий предел, когда природа начинает мстить, когда уже то, что ешь как не в себя, а по тебе ничего не скажешь, все равно рано или поздно, после 35 лет особенно, начинают замедляться все обменные процессы в организме, и уже ближе к 45 мы маем это шимаемо. Если мы не Следили за своим здоровьем, за своим питанием, это конечно отражается. Убежали, да, вот тебе и результат. И бежать потом в спортзал, конечно, заниматься здоровым питанием и так далее, это да, это хорошо. Ну, желательно это начинать Ран... раньше. Чем раньше ты начнешь, тем дольше ты будешь молодой, стройный, красивый. Хороші настанови. Треба починати, не знаєте, з наступного понеділка, а, а прямо зараз. Прямо Короче, зараз. беріть листик салату зараз. Беріть тільки здорову, здорову їжу, їжте і готуйтеся до конкурсу. Подавайте заявки. Конкурс краси Beauty International відбудеться 23 травня. І слідкуємо за анонсами, дізнаємось, де і як о, власне він проходить програму. Дізнаємось пізніше. Дякуємо щодо нас завітали. завітали. Дякуємо вам. Дякую, що запросили. Дякую. Рухаємось далі і зустрінемось після невеличкої паузи в студії.